Всем привет! Я рада приветствовать вас на своем канале. И сегодня мы будем играть в игру под названием No, I'm not a human. Нет, я не человек, получается, в переводе. Эта игра вроде как психологический хоррор. Как и новелла, так и просто. Интересно попробовать в нее поиграть. Она сейчас очень распространена, в нее сейчас все играют, в принципе. Очень популярная игра. Ну что, давайте с вами начнем. Вау, довольно красиво. А мы как раз из отпуска приехали. Не устал дома сидеть? Да, я помню, да. Мы на пляж ходили. Ну уж больно жарко вчера было. Раньше уехали. О, котик. Да, готовим ее в школу. Не хочет. А что делать? Ладно, я к тебе зайду сегодня ближе к ночи. Да, давай, пока. Так, мы, получается, с кем-то по телефону разговаривали. Ой, что-то не хочется как-то в глазочек смотреть. Так, что у нас тут есть? Тут есть фотография. Как же не хочется смотреть в глазок. Ладно, смотрим. Привет, сосед, давно не виделись. Как жизнь? Да нормально. Слушай, я почему зашел-то? Немного беспокоюсь за тебя. Намечается что-то нехорошее. Мне звонила двоюродная сестра, по их новостям говорят, что с Солнцем происходит что-то странное. И про людей, лезущих из земли, и их почему-то называют гостями. Жуть какая-то, надеюсь, все это неправда. Гости? Да, так вроде называют людей из земли. Хрен знает, почему-то их так называют. Наверное, потому что они гости на этом земле. Либо потому что они пытаются попасть в дома людей. Двоюродная сестра сказала, что оставаться дома одному опасно. Поэтому я пришел, чтобы тебя точно не угробили. А как же твоя дочь и жена? Не переживай, ко мне как раз на днях приехал хороший друг. Он присмотрит за моей семьей одну ночь. Ладно, давай тогда с утра продолжим разговор. Я буду ждать тебя на кухне. Увидимся утром. Так, ну ладно. Выйти, получается. Кажется, больше никто не придет в эту ночь. Так, и что нам делать? У нас тут есть ванная. Лучше не заходить туда сейчас. Проверим днем. Хорошо. Кладовая. Кухня. Кабинет. Ага. Гостиная закрыта. О, вот наша спальня. Ладно, давайте спать. Срочные новости. Сегодня в 6:28 утра на Солнце произошел мощный выброс энергии. Данная вспышка оказалась больше, чем прогнозировали ученые. Температура на улице достигла критической отметки. Власти объявили режим чрезвычайной ситуации. Мы просим всех граждан избегать выхода на улицу в дневное время. Далее вы увидите развлекательную передачу. Класс. Что у нас в комоде? Не люблю спать со стороны тумбочки, сразу всплывают неприятные воспоминания.
Вы видите элегантно танцующих балерин, пересекающих сцену, с сильными, но грациозными прыжками. Красивый танец, несмотря на изящество, навевает вам тревожные мысли. Мог бы хоть кто-то объяснить, что происходит на самом деле? Так. Хорошо. Что за звуки? Так. Входим из спальни. Давайте посмотрим. Довольно пока уютненько. У нас тут есть гостиная. Ящики, диванчики. Ну, мы тут ничего не можем делать. Поэтому дальше, Артём. Так, картины, комод, газета какая-то. Один из тех журналов, где нужно в толпе найти нужного человека. С какого хера надо кого-то искать? Кто бы меня уже в покое оставил? По правде сказать, мне больше нравится быть дома одному. Так и с собой можно вслух поговорить. Понятно. Так. Календарь. День пива. One less и Солалион. Так. Это кухня. О, здорово. Так. Больше ничего. Вот тут что-нибудь есть. Бабуля по всем этим шкафам распихала посуду. Проклятие, все-таки это правда. Ладно, тогда все, что я говорил, имеет смысл. Не выходи на улицу днем, и тебе придется пускать к себе других людей. Пускать людей? Да. Я знаю, что ты сторонишься компании, но это так надо. Двоюродная сестра толком не сказала, почему именно нельзя оставаться одному. Но вот что она упоминала. Если кто-то будет спрашивать, один ли ты, отрицай это и говори, что в доме есть кто-то еще. Ага, запомним это. Какой толк от лишних людей? Возможно, они что-нибудь принесут с собой и расскажут чего интересного. И не забывай проверять их на признаки гостя. Из-за жары у тебя будет мало сил днем. Поэтому внимательно выбирай, у кого хочешь проверять признаки. Проверки сильно утомляют. Тебе ведь надо внимательно всматриваться. Так, получается, нужно проверять признаки, но признаки утомляют. Ага. А насчет разговоров не беспокойся, они не будут тратить силы, так что говори сколько хочешь. Ага, поняла. И лучше смотри в окна. Телек это, конечно, хорошо, но не помешает знать, что происходит вокруг. Так, и что дальше? Боюсь, все, что мы можем, это пытаться выжить. Думаю, правительство поможет нам как-нибудь, может, отведет всех в убежище или вроде того. Если что, держись рядом с моей семьей. Ладно, у меня все. Точно, чуть не забыл. Я следующей ночью уйду обратно домой. Запиши мой номер, чтобы позвонить. Нам как раз линию недавно провели. Ага. 414418. Буду поддерживать связь по телефону. Что ж, на этом все. Выпей пиво и ложись спать. Кстати, я тебе там ящик пива принес. У меня брат жены в пивоварне работает. Выпей его и ложись спать. Оно сильно клонит в сон, так что если не захочешь больше ни с кем говорить, пей пиво и отдыхай. Ладно. Так. Давайте пока еще походим. Нет, я хочу выйти. Сейчас попью пиво. Мне просто интересно, что еще есть в кладовке. Так. Уже 15 лет решаю, и что-то как-то сложно решиться. Когда меня не станет, сам решишь, смотреть или нет в эту коробку. Так, ага. Все, тут больше ничего нет, я так понимаю. Так, тут ванная у нас. Тут, я так понимаю, ничего интересного нету. Телефон как раз у нас есть. А вот нам номер дали соседа. Угу. Так. Давайте тогда все-таки попьем пиво. Сегодня как раз день пива, поэтому почему бы и не бахнуть, как говорится. Как же меня разморозило от пива, лучше всего сейчас лечь, отдохнуть, спать. А я много могу выпить?
Ладно, давайте оставим. Пойдем спать. Так, спать. Так, это тут... А, это радио. Ага. Чтобы уловить сигнал, нужно крутить правую ручку. Для этого зажмите левую кнопку мыши на правой ручке и передвигайте курсор влево или вправо. Так, если поймать сигнал так и не удалось, попробуйте сменить диапазон волны. Для этого нажмите отжатую кнопку с помощью левой кнопки мыши и продолжайте правой. Теперь не работает. Я убрал блокатор вор с рации. Пошли. Продолжайте правой ручкой искать нужную вам волну. Так. Так. Как? Левая кнопка мыши. Опа, опа. Алло, диспетчер, пишите, что вы видите. Пожар? Нет, это солнце. Они сгорают на солнце. Не выходите из дома до того, как стемнеет. Нет, ночью ходит он, тощий, бледный. Это не человек. Ага, так. Все, мы послушали радио. Пойдемте поспим. Наступила ночь. В окно мы не можем, да, посмотреть? Все. Пойдемте встречать гостей. Ну, нет, гости нам не нужны, наоборот, людей. Так. Привет. Мой папа у вас, вы позовете его? Днем было не страшно, но сейчас страшно. Много людей повыходило ночью гулять. Расскажи мне что-нибудь о своем папе. Я про него много знаю. Перед тем, как пойти в гости, он любит попить немного пива. Мне он оставляет и обед, и ужин, и сок. Я сегодня попробовала пиво, которое он пьет. Фу, гадость какая. Зачем такое пить, если есть сок? Ой, не говорите ему, пожалуйста. Так, спокойно дошла до сюда? Знаете, как будто все перевернулось с ног на голову. Люди днем теперь сидят дома или спят. Ночью гуляют и делают дела. Я еще не отвыкла бояться темноты, но вроде и бояться нечего. Или есть чего. Так, получается, тот, кто был на кухне, это ее отец, я так понимаю. Зову папу тебе, удачи. Спасибо, вам тоже. Мы уже пойдем, а то мне страшно одной ночью. Мы будем играть в игру, он сделал мне какую-то... Там надо кубики бросать. И потом ходить по предметам, то есть по креслу, по дивану. И вот надо строить дорогу. Короче, я покажу вам потом. До свидания. Вот он, да. До свидания. Так. Ой. Это у меня к вам нет доверия, честно. К вам можно? Нет. Я укрылся в пабе, но меня просто выгнали. За что? Каждый не выдерживает мой темперамент. Не каждый выдерживает мой темперамент. Но я не обижаю никого, не подумай. Просто тошно иногда, сам понимаешь. Что думаешь, впустишь? С тобой проблем-то не будет? Что ты называешь проблемами, домовладелец? Убийства и драки противны моей душе, но в обиду себя я не дам. Выпить и поесть я люблю поговорить при поднятом настроении. Это проблема? Так. Почему тебя выперли из прошлого убежища? Думал сначала тебе что-нибудь обидное сказать, но передумал. Я уже говорил, неудобно людям со мной там было. Сидели, черт знает кто. Так подумать, может и хорошо, что выперли. Эти живьем бы сажали и не заметили бы. Ну, что-то я ему не доверяю. Честно, если бы я видела его лицо, то, может быть, я и пустила. А тут что-то... Тебе лучше уйти. Я понимаю. Понимаю тебя, но злюсь. Ты просто такой же трус, как и все тут. Спи спокойно по ночам, домовладелец. И пошел в Юхану. Сам иди. Здравствуйте. Извините, что так поздно, днем как-то жарко. По телевизору говорили, что лучше не выходить при солнце. Да. Не найдется ли у вас местечко для меня? Как ты здесь оказалась?
Я не то чтобы хотела приходить, да и асфальт уже плавится под ногами, но пока не так уж все плохо. Вы будете смеяться. У меня в доме поселились гости. Представляете, они меня выгнали из моего же дома. Вот хожу теперь, ищу, где бы спрятаться от солнца. Так, что будешь теперь делать? Постараюсь как-то выжить. Страшно, конечно, когда вокруг какие-то гости, солнце адски печет. Очень хочется пожить. Ой, разве вам не страшно? Скажите, что все скоро кончится, пожалуйста. Ладно, проходи. Спасибо, правда. Господи, я проживу еще какое-то время. Ну, такая она веселая. Тут живые-то есть? Ау. Впустить, что ли? По башке себе постучи. Мужик, ты извини, что я тут долблюсь в дверь. Если бы ты видел, что я видел, пока копал очередную яму. В последнее время люди умирают пачками, но никто их не хоронит. Все как было, так и бросили на солнце, все равно сгорит. И что интересного ты видел? Да ё-моё, меня просили выкопать яму, для похорон. Стоит человек, ждет, пока я закончу. Но я копаю, он стоит. Уже глубокая яма получилась, тут я понимаю, что лопата во что-то упирается. Я уж подумал, что камни, а оттуда как потянулась рука. Это гость полез, представляешь? И тот, что рядом стоял, засмеялся. Я со всех ног побежал домой, страшно идти уж. Лучше уж в толпе людей быть. Да проходи, чё, вроде нормальный мужик. Да только открывай скорее, я боюсь, что эти гости меня догонят. Ладно. Все, к нам больше никто не придет? Или еще кто-то? Вроде все. Так. Ну все, идем спать. Добрый день, в эфире новости. Активность солнца не снижается, а уровень преступности незначительно вырос. По последним данным, число убийств за последнюю ночь превысило среднесуточные показатели. Эксперты полагают, что это связано с появлением гостей и ростом тревоги в обществе. Теперь переходим к минутку. В нашу студию только что поступило срочное сообщение о контактах с гостями. Очевидцы описывают их как существ, имитирующих внешний облик и поведение человека. Просим вас избегать контактов с гостями. Из одного случая удалось выявить признак этих существ. Это идеально белые зубы. Показательным случаем можно считать произошедшее с одним из очевидцев. То есть, получается, вот такие зубы нормальные. Если вот с такими приходят, то все, это значит гость к нам пришел. Хорошо. Он наткнулся на бездомного с идеально белыми зубами, который оказался гостем. На этом все. Сохраняйте спокойствие и не покидайте дома в дневное время. Далее прогноз погоды, но сперва реклама. Так, что, в окно можем посмотреть? Нет. Ну все, пойдемте посмотрим радио, наверное. Может, что-нибудь будет в радио? А сейчас в эфире наша новая передача «Да, я человек». Цель проста. Вы присылаете ваши фотографии, а мы смотрим, кто же вы на самом деле. Присылайте нашу почту, свои фотографии и узнаете, кто же вы. Так, понятно. Но, пожалуйста, не шите ничего, кроме глаз, зубов и ногтей. Ничего другого мы не принимаем. То есть, получается, глаза, зубы и ногти тоже имеют какие-то признаки, то есть... Ладно. Ну что, пойдемте проверим наших людей, что с ними, как они. Ну вот он как раз сидит, давайте спросим у него. Поскорее бы гости ушли обратно в землю. Да я не думаю, что он гость. Почему ты решил стать могильщиком? А это, даже кто ж его знает? Кладбище, оно, тьфу, как библиотека, только книги в ней не читаются, а молчат. Я знал где-то, кто лежит, чья рука как загнулась, кто в чем был, кого как звали. А потом копаю, значит, яму, ну, по заказу копаю, вроде глубина норм, а снизу пусто. Пусто, слышишь, хотя по записям должен лежать человек. Тело, точнее.
там человек умерший, вот прям этот с усами исчез, испарился, как роса с утра. Вот скажи, если мертвый исчез, он умер во второй раз? А кто знает. Ладно. Идем, проведаем. А, тут нету ее? Так. Женщину же мы еще запустили, да? Где она? А, вот она. Надеюсь, все скоро закончится. Как вас лишили? А, ну мы это смотрели. Ну ладно, давайте переспросим. Ох, я хорошо помню этот день. Меня уволили, хотелось просто добраться до дома, лечь на кровать и плакать. Пришла я, а в прихожей куча сапог. Подумала, это соседка к себе друзей или родных привела. Я пошла к ее комнате, хотела узнать, как у нее дела. Подойдя, я услышала странный шум. Мне стало немного не по себе, я решила тихонько взглянуть, что там происходит. Я успела только слегка разглядеть соседку, которая неподвижно лежала на кровати, как вдруг меня одернул сзади какой-то неприятный мужчина и сказал: «Туда нельзя, ей нехорошо. Пойдем лучше на кухню, посидим там». После этого он потащил меня за руку и усадил за кухонный стол. Я хотела оттуда уйти, но страх сковал меня так сильно, а потом мне надо было немного отдохнуть, живот крутит от тревоги. Ох, так, ладно. Хорошо. Я вот не знаю, может, позвоним нашему другу? Или проверим кого-то из них. У нас две энергии, по сути. Давайте сначала позвоним. 442 426. Привет, сосед. Рад, что ты позвонил. Ну как там, пустил к себе пару гостей? Если нет, лучше с этим не тяни. У тебя есть вопросы? Ты тоже пускаешь к себе людей? Да, приходится. Моей дочке это очень не нравится, но что поделать, по-другому никак. Она все просит, чтобы я с ней выходил гулять на улицу, так можно отдохнуть от незнакомцев. Ну раз не идем, выйдешь, ой, ты придется гулять ночью. Это опасно, но она очень просит об этом. У тебя есть вопросы? Сколько признаков надо, чтобы найти гостя? Ох, если бы я знал. К сожалению, неизвестно, сколько признаков надо, чтобы определить гостя. Но думаю, лучше не торопиться с выводами. Если найдешь хотя бы один признак у человека, быть может, так совпало, он ходил к стоматологу перед катаклизмом. Ну, кстати, да, это тоже логично. Типа, вдруг он решил вылечить зубы, а мы такие: все, это гость. Тоже вот сложно будет. У тебя есть вопросы еще? Как ты решил проблему с едой? Мне в этом плане повезло, я запасся ею заранее. Как я помню, ты тоже. Но если вдруг ты захочешь себе что-нибудь особенное, есть служба доставки еды Forest. Я не помню их номер, ты можешь увидеть его в рекламе по телеку или по радио. Так, ну хорошо. Береги себя. Ладно. Так, к радио мы не можем подойти. Давайте по телеку посмотрим. Сейчас вы ходите за продуктами так, топ-топ-топ. А теперь будете ходить так. Алло, хочу заказать еду. Доставка продуктов Forest. Звоните по номеру 659-775. И еда придет к вам уже следующим вечером. Так, давайте пойдем еду закажем. Я надеюсь, я не должна была запомнить. А, все, спасибо. Так, 6, 5, 9, 7, 7, 5. Здравствуйте, это компания доставка еды Forest. Что вы бы хотели заказать? 2 банки энерджеки. Хорошо, заказ принят, ожидайте курьера следующей ночью. Все, мы заказали. Давайте, блин, я не знаю, кого проверить. Его проверить, может быть? Да, не знаю, он выглядит как будто бы безобидный. Ладно, давайте его проверим, просто чисто ради интереса. Фу, ты да проверять чего ж там, я как на ладони, внутри и снаружи все давно вывернулось. Так, зубы. Знаешь, когда копаешь слишком глубоко, иногда находишь не только кости. Так. Вот эти белые мои честно заработанные. Вот те, что поблескивают, скажем так, я их нашел в старом гробу. Все равно бы пропали, а тут, гляди, пригодились. Что-то ты мутный какой-то. Что-то не знаю. Как ты мог в гробу найти? Ладно. Если собрался стрелять, стреляй, только не в золото. Оно теперь моя пенсия. А то авось я после смерти вернусь гостем.
Ну, давайте выслушаем. Раньше я думал, грех это, а потом покойник лежит, рот приоткрытый, золото блестит. Да и кто заметит, мертвым все равно живым нужнее. Ну, может, теперь они разгневались на таких, как я. А, у кого-то мертвого острил зубы. Жесть. Не даешь телек. Да. А у меня еще одна энергия осталась. Но я так понимаю, я могу и эту женщину тоже проверить пока что, пока есть энергия. Надеюсь, скоро все это закончится. Что ты хочешь проверить? Зубы. Я ведь недавно исправляла зубы, хотя, если честно, я не могу вспомнить, когда я была у стоматолога. Была ли я вообще у него. А страха не могу вспомнить даже, что вчера ела. Ага, а у нее зубы-то чисто ровные. Честно, я думала, по вот этой картинке надо смотреть, а вообще удивительно, конечно. А оказывается, нет. Это же что, я похожу подписание? Получается, я гость? Как? Как? Не надо! Ой, из дома выгнали, с работы уволили, теперь еще и мозги вышибут. Я не знаю. Не знаю, убивать я. Не хочу ее убивать. У нее зубы ровные. Давайте выслушаем все-таки. Мало ли, вдруг она недавно ремонтировала. Так на прошлой неделе я ходила по поводу смены вроде. В это же время я ходила и к стоматологу. Сколько же я потратила? Ладно. Вроде они безобидные, я не знаю. Ладно. Давайте попьем пиво и ложимся спать. Мне просто кажется, что поначалу... он не хочет, да? Все. Мне просто покажется, что поначалу, типа... Не должно быть гостей. Не знаю, почему мне так кажется. Я просто надеюсь, что это не гости. Вот сейчас, скорее всего, 100% кто-то будет. Здравствуйте, доставка еды Форест. Взять заказ. Хорошего дня. Ой, то есть ночи. Извините, еще не привык. Ну да, им теперь ночью работать. Жесть. Так, кто еще ко мне придет? Здравствуй. Сразу скажу, что мне жар не страшен, но я все равно ищу спокойное место. Смогу ли я у тебя найти покой? Ты кто? Это больше не важно, ты же спрашиваешь, не гость ли я? Нет, я не гость, но кое о чем я бы попросила тебя. Позже. Я пока не уверена. Сними куртку. Нет, ты можешь меня не впускать. Я просто пойду дальше, не буду умолять или докучать. Ну, куртку ты не хочешь снимать. Ну, нет, тебе лучше уйти. Понимаю, хорошо, пока. Я вижу у тебя на руках много следов пороха. Ты можешь выстрелить в меня? Ну да, пули тебе самому нужны пока. Вот так уже лучше. Ой, здрасте. Мы с женой ищем безопасное местечко. Вы не будете против, если мы у вас посидим? Если это, конечно, не в тягость. Мой дом похож на безопасное место? Честно говоря, ваш дом больше, у остальных похож на убежище. Не знаю, не могу это объяснить. Большой дом на отшибе, соседи на расстоянии, шансы, что придет какой-нибудь уродец малый. Твоя жена может за себя говорить? Да, конечно, зайчик, скажи что-нибудь. Она все же очень устала, извините. Вы можете поговорить с нами в другой день, если мы увидимся, конечно. Да, дорогая моя? Ах, извини, не буду мучить тебя. Что-то мне он не нравится. Ладно, заходи. О, спасибо. Что ты ногами не шевелишь? Пойдем, нас же впустили. Такая робкая, ничего, сейчас отдохнем. Блин, какой ты мерзкий чел. Привет, человек. Как же нам повезло, мы застали своими глазами наказание людских страстей. Земля очистится, солнце сделает свою работу. И мы пойдем в новый чистый мир. Вот такая взять благодать. Чё? Ты чего, человек? А ну-ка послушай, сейчас я тебе кратко сводочку расскажу. Солнце горит и печет нас. Не просто так. Оно из нас выпекает грехи. Мы все натворили всяких дел, и вот теперь солнце злится. Дает по нам свой удар.
Это хорошо, все грехи закончатся и будем жить как следует. То есть мы должны умереть. Да какое там? Грехи умрут, солнце, может быть, умрет, а мы будем жить. Больше не будет ни смертей, ни воровства, ни жадных выкрутьбов, которые не могут продать мне то, что я хочу за справедливую цену. Ты можешь себе такое представить? Ты понимаешь, что это вообще такое? Что ты какой-то странный чел. Не, я не знаю, запускать тебя или нет. Да пусть проходит, ладно. Я тебе еще расскажу много всего про это. У тебя пиво-то есть, забыл спросить? Да, есть, только вот он какой-то странный. Ладно, давайте на этом закончим. Мы с вами уже увидимся в следующей серии. Обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал, мне будет очень приятно. Ну а мы с вами уже увидимся в следующей серии. Всем пока-пока.